Всем привет, друзья! На связи Татья Самурайчика. И сегодня мы поговорим о том, как взаимодействовать с людьми на уровне энергии. Поговорим про энергетические потоки. И их цель — это вернуть человеку присутствие как к себе, так и человеку, с которым вы взаимодействуете, как-то коммуницируете. И вы можете изменить результат коммуникации. И чем дольше вы практикуете, тем более понимаете, насколько это гармонично и насколько в этом нет ничего корыстного. Хотя на первый взгляд может так выглядеть. И если ты хочешь научиться управлять своей энергией так, чтобы люди чувствовали тебя до того, как ты вошел в комнату, в пространство, если хочешь вернуть себе живое присутствие, а не быть просто каким-то фоновым персонажем в своей жизни, подстраиваться, тогда оставайся. И сегодня я поделюсь некоторыми позициями людей, с кем вы взаимодействуете, и, скорее всего, вы узнаете либо себя, либо кого-то из своих близких. Когда кто-то выставляет перед вами барьеры, когда кто-то сопротивляется, вот сопротивление в человеке, независимо от того, что вы говорите, о чем вы говорите, они не могут это получить, потому как их основная точка зрения: ну давай, докажи мне свою точку зрения, докажи мне, что это так, докажи мне, что это возможно, докажи мне, что это невозможно. Вторая категория — это человек, который нейтрален. Вот он сидит вот так вот спиной и ждет, что просто все появится в его жизни, что его вызовут, что назовут его имя. Он такой неучаствующий. Есть высасыватели, паразиты, такие вампиры. Это люди, которые сосут энергию из вас, чтобы привлечь к себе внимание, чтобы вот этим вот напитаться. Да, вот сколько внимания ты мне можешь дать. Есть люди-толкачи, такие давящие. Это люди, которые толкают, спасибо, энергию на вас, хотят вас снести просто, вот сдвинуть с места, с вашего центра. И в таких случаях мы делаем следующее. Вот с людьми, которые сопротивляются, выставляют барьеры, мы должны мощно протягивать энергию из них просто во всех направлениях, так через них тянуть, пока они не соединятся с нами. Наше сердце в таком случае откроется. И вы протягиваете энергию сквозь свое тело, а не только от них, а еще сквозь все ваше тело и всю вашу сущность, и все ваше существо сутевое. И если вы хотите кого-то контролировать динамически, вы берете человека, у которого есть барьер, вот это сопротивление, вы протягиваете через них энергию, через каждую пору, через каждую клеточку вашего тела, вашей сущности. И когда вы соединяетесь, вы пускаете к ним тоненькую, крошечную струйку энергии обратно. Вот отдаете. И если кто-то должен вам деньги, это отличный способ просто их вернуть, получить обратно. Протяните через них энергию, затем запускайте небольшую струйку обратно к ним, где-то вот в этой области, пока они будут думать о вас, сходить с ума. Но это намного проще, чем писать им какие-то письма, отправлять какие-то рассылки в буквальном смысле, требовать с них что-то, какие-то долги. Вот. Они обязательно объявятся вам, напишут, это проверено. Нейтральные люди, которые вот такие вот, ну просто сидят, у них всегда стакан там наполовину пуст, наполовину полон, их точка зрения — сидеть вот так вот сложа руки, смотреть, что происходит, и не участвовать. У них никогда нет ощущения, что они в чем-то хотят участвовать. Тогда просто пускаете к ним поток огромного количества энергии, так прямо отдавайте в их сторону, пока не почувствуете, что они наполнились. Вот. Затем потяните энергию через них и не почувствуете вот эту связь, то есть от них к себе. И тоненькая струйка обратной. И вот так через область сердца вы снова соединяетесь, и можно сказать, что работники, всякие менеджеры, банковские сотрудники в паспортном столе, они всегда нейтральные. И если кто-то не хочет включаться в ваши задачи, заниматься вашим вопросом, вы можете сделать что-то подобное. Не благодарите.
Есть высасыватели, вот эти паразиты, вампиры их еще называют, и проблема с ним, что это может быть вашим другом, и когда вы приходите в дом, к ним сидите, а потом выходите, как после 10 лет кредитов и неудачного брака, и сами не понимаете, зачем туда ходите. Причина, по которой вы туда идете, это потому что они тянут или сосут энергии сильнее, чем вы. И все, что вам нужно сделать, спасибо, это пустить в них столько энергии, просто устроить цунами, вот прям вот столько отдать, с вас не убудет. До того, как вы туда приедете, до того, как вы встретитесь с этим человеком, и даже там продолжайте пускать, вот просто заливать этой энергией. Она безгранична, друзья. Если мы думаем, что энергия — это что-то ограниченное, то мы многое теряем. И вот прям отдавайте, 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 вот сколько можете, пустите вот этот поток огромного количества энергии для них, пока они не прекратят сосать. Ну, не прекратят вытягивать, и тогда ваша область сердца откроется, разогреется, и затем потяните, создайте поток между вами двумя. И еще одна категория — это толкатели, вот эти пушеры. Нам нужно тянуть от них, пока область сердца не откроется также, и вы не почувствуете тепло, а потом пустите к ним энергию обратно. Толкатели, там, пушеры, да, это люди, которые тратят огромное количество своей энергии на вас, чтобы сломать барьеры, проломить ваши границы, сдвинуть, чтобы они могли заставить вас делать то, что они хотят. Это, знаете, как продавцы какие-нибудь. Они подходят к вам, и вы просто хотите их убить. Ну, отстань. И когда вы видите их, начинаете делать протяжку через каждую пору вашего тела, вашей сущности, вашей сути, и они буквально будут вот так вот вас проваливаться, вот так, оп, они что-то вам говорят, а вы тянете, они такие, хоп, буквально могут там начать падать. И когда вы так делаете, они могут начать открываться вам и говорить те вещи, от которых сами будут шокированы. Допустим, не берите вот этот товар, все-таки нет, не покупайте этот автомобиль, этот не очень, вот на следующей неделе приходите, и они будут вам выдавать чистую правду или как-то открываться вам с другой стороны, будут сами этому удивлены, так как наладится сердечный контакт. Это может их шокировать, да, но вы сажаете семечко. Все начинается на тонком. Если мы хотим каких-то изменений, мы должны ими быть. Нам необходимо ими являться, будь то и переменой, которые хочешь видеть в этом мире. На этом все. Друзья, приходите на программу «Алхимики». Пишите, как пройдут ваши эксперименты. Пишите свои результаты. Я всегда на связи, и мне всегда интересно. Благодарю за внимание.